стрессором э, изначально наоборот специалисты э, по техникам преодоления стресса считают работу главным способом преодоления стресса вопрос тогда как мы относимся к своей работе считаем что это наша нагрузка или считаем что это здоровый образ жизни потому что взрослый человек он здоров когда способен любить и работать значит работа это признак здоровья и неважно, офисные мы, работники с вами, или работники, которые заняты тяжелым физическим трудом, вопрос, как относиться к работе. Работа ⁇ это лучший способ преодолеть стресс. Поэтому она не должна нас загонять в плохое состояние, она должна их из этого состояния выводить. Вообще, что зимой происходит? Мышцы перестают работать. Потому что тело активно борется с холодом. А когда оно борется, оно откладывает жир, чтобы нам тепленько жилось. И не гоняет мышцы. Надо же силу на, на вот такие вот залежи, э, шубку такую естественную э, отложить. Поэтому разумное чередование сидячей работы с активным отдыхом или при тяжелом физическом труде, тогда расслабленный, великолепный э, отдых э, для тела, Вот то, що допоможе нам работать в будь-який сезон. Однак, працюючи, в жодному разі не слід підстьобувати себе тонізуючими засобами, адже звертаючись до будь-яких штучних стимуляторів, людина поступово втрачає здатність самостійно відновлювати власні енергетичні ресурси та знаходити внутрішні сили для своєї життєдіяльності. Очевидно, що жодної користі для організму в цьому немає. У них беріод відкуди откуда можна брати. ми. энергетически устроены уровней есть у нас актуальная расходуемая энергия ну, например чтобы мы с вами сейчас поговорили, пообщались, насладились сегодняшним моментом. есть у нас э, с вами потенциальная энергия она лежит рядышком и если надо, она подпитывает эту актуальную энергию это то что мы сегодня взяли завтра положили вот такой вот э, ходовую э, часть нашей энергии а есть у нас потенциал, тот, который лежит очень глубоко, называется он резерв или неприкаса... неприкасаемый запас. Он лежит только для того случая, если будет экстремальная э, ситуация в жизни. Этот резерв трогать нельзя. А вот энергетики, они что? Они раскакивают через все три слоя нашей энергии, забирают максимум. Если представить себе такой образ, что мы с вами вот э, сосуд, сосуд, наполненный жизнью, то, чтобы взять энергию из этого сосуда, нам надо что-то в это добавить. Представьте себе, что мы, когда понемногу добавляем, понемногу берем, мы остаемся с вами вот в этой гармонии равновесия. А если мы резко забираем, а энергетик, что он искусственно заставляет нас забрать из себя энергию, значит, у нас остается пустота. Значит, мы не успеваем природным путем это восполнить. Или же еще один образ. Растяните резинку. Энергетик, он растягивает, он нас делает пружинистыми, но потом мы эту резинку отпустим. Что произойдет? Да? Вот, вот такое вот колебание, резкое сокращение. Получается, что после стимуляции приходит обратная сторона. И чем больше стимулируем, тем больше мы проваливаемся в обратный знак искусственное все вообще остается искусственным, лучше естественным путем. Отже, треба шукати природні можливості поповнення нашого енергетичного запасу. Де саме? Рецепт у кожного свій. Это очень веселое время года. на разным видом спорта заняться, вообще отлично провести время. Я занимаюсь духовными практиками, и, в общем-то, йогой. И вот это мне и помогает. Очень. Что помогает держаться в тонусе? Любовь, <laughs> і це, як зрозуміло, далеко не все. Спеціалісти переконані: джерел сил та позитивних емоцій існує досить багато. Треба просто зрозуміти, де серед них таке, що є найкращим для вас, та правильно його активізувати. Чоловік Сузн активним существом. Значить, двигатися, гуляти, організувати свій режим дня, щоб в ньому знайшлося час для. Свежего воздуха нет цвета, но есть свежий воздух, он великолепно нас поддерживает и бодрит. Очень хорошо гулять на природе. Интересным моментом является живой огонь. Использование живого огня. Забыли. Он несет удивительные свойства, потому что ну, костер, несколько минут у костра или приятные минуты у камина. Это не только воздействие, опять-таки, на химическом уровне, то, что выделяет дрова, это некое возвращение нашей генетической памяти вот, в ситуацию защищенности, комфорта, покоя. Есть психоэмоциональное воздействие на нас продуктов, ароматов. И, конечно, Зимой, когда по-другому идет обмен веществ и нам многого начинает не хватать, очень полезно знать, что нам не хватает именно это вводить себе в пищу. Конечно, здесь главным являются специалисты-диетологи, медицинские работники. И именно опираясь на их исследования, мы можем сказать о том, что все цитрусовые, они же не только обогащают, организма но они же благодаря вот специфичному такому аромату они приводят в тонус нашу нервную систему они нас активизируют но если нам этот тонус не нужен помните мы говорим что можем быть перевозбуждены, раздражимы тогда нам замечательные ароматы мяты розы мелиссы обязательно позволят Вот таким допоннітельним способом обрести равновесие, успокоїти нервную систему. Тип реагування людини на зовнішні подразники слід ураховувати під час вибору варіантів дозвілля, адже відпочинок, навіть попри те, що в святах як таких поки що настала тривала перерва, ніхто не відміняв чи не так можна займатися своїми і потрібно займатися люк ділами: Петь, танцювати. плавать, формировать свое тело в спортивных залах. Это то, что касается людей, любящих и рожденных для того, чтобы с активностью справиться с трудностями. А если мы другой тип, как мы говорили, тип черепахи, черепашки, любимая книга, спокойное занятие, веселый фильм, вообще веселый фильм ⁇ это очень полезная вещь юмор, смех, он оздоравливает и психику, и организм. Это то, что поможет этим людям, не торопясь, пережить и дождаться, как вы говорили, замечательных солнечных весенних лучиков. Але ж не будемо квапити події. Весна прийде у свій законний час. А поки давайте насолоджуватися кожною миттю цієї зими, незалежно від того, холодна, вона чи тепла зі снігом чи без нього. За тиждень ми продовжимо тему нашого з вами зимового життя і поговоримо, як харчуватися у цю особливу пору року з користю для організму та без шкоди для фігури. А ще дізнаємося, чи варто жінкам взимку звертатися до дієт. Зустренмуся наступной пятнице ревно о 20 -е.